Интересный лод. Где кормушка вы видели здесь? Мне интересно. Ваня, конкретно какая кормушка? Нет. Я кормлюсь здесь? В, это в этой эйкорбушке. Я вы не в этой кормушке. Вы тут не указаны. А кто кормит? Вы ну, конкретно, но да. это ну, общая фраза. Вы же в Европу идете. Что да, же вы окурок да, бросаете? Да, да. Вы что же идете в Европу? Ну что же вы окурок бросаете? Чем, вы что же ходите в Европу? Отжимаете у нас землю. Так, в, чем, в чем, состоит громада? <звы> что на данный момент, как мы пытаемся настроить, и вы тоже угу. делаете какие-то шаги навстречу, да? Нам, чтобы все происходило прозрачно, чисто, открыто, открыто да. и так далее. По закону. Но, да. Но по, факту мы имеем, по факту мы имеем, что решения принимаются без нас и до нас уже доводятся торговые решения. Что по проходу, не было никаких общественных слушаний, абсолютно. Ну потом уже постфактум, когда. Для начала мы предотвратили, вы знаете, эту ситуацию да, по незаконному строительству, а потом оказалось, что когда-то на сессии приняли решение была какая-то комиссия, ни онлайн-трансляции не было. За день до сессии прошла комиссия, протянули этот вопрос. Да, тогда... это все понятно. Нет, Но я понял. Нет, Теперь, теперь смотрите, объясняю. Нет, ну, дайте я говорю, по Так этому. мы не смотрите, успеем с вами. Смотрите, я по... все. Так мы говорим, э, почему мы считаем, что кормушка. Потому что если все прозрачно и чисто, вот что произошло с водоканалом. Вот это второй Давай вопрос. к первому обратиться. Да, закончим. Вы здесь написали насчет... По первому вопросу давайте. Так если вы ставите интересы... Ваня, понимаете? Ваня, предпринимателей, Ваня, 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 Ваня. Ответ по первому вопросу. Ответ по первому вопросу. В ноябре месяце, когда мы пришли к власти, я четко и открыто сказал, все гражданские инициативы, все группы общественности имеют право приходить на заседания комиссий на депутатские дни, на сессию присутствовать, Это как по регламенту. Это все, что вы говорите. К морю проход был, на комиссии рассмотрен. Ваня Ваня Ваня, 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 Ваня. По Нет, сессии, дай же мне сессии, сказать. Комиссии. Почему вы не были на этой комиссии? Почему вы были на депутатском дне? Решение сессии за 23 этим, дня за вы Ваня, можно я, я закончу? По Ваня. не были вы Ну, ну. Они же на я же говорю, что я знаю, что вы рассмотрели. А что Перечень вопросов есть. Перечень вопросов. Может быть название одно. А дальше уже есть... А дальше Перелик. Нужен Перелик? Ну зачем? Перлик там есть. Там есть что? Поэтому... Вы вопрос. красиво... Убирайте народ. Красиво, понимаете? Я не убираю убирайте. Зачем вы так а Кого я, что я, я убираю? убираю? Я, говорю, я то, никого я не убираю. Я... Вы убираете народ, ставите его раком. Да вы зачем да. вы так говорите? Правильно. Потому я что так и а есть. Где Потому именно? что это правда, Где правда? Где без, без всяких пример, пониманий. Пример, пример. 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 Вот я этот поход. Я вы пример. в ноябре пример. не пригласили, да, да, не оповестили. У меня собственность, мой дом. Где? Дом и земля. Все документы есть. У меня 10 лет сужусь, в Савричном битве, я строю трест. Кому? Пономареву. Вы Бердянский суд. Почему вы меня забираете? Мой отчий дом вместе с землей. Да я у вас ничего не забираю. А ваши ответы в суде. Что а что у нас ответы в суде? Было стихийное бедствие, мне еще не дали. Есть мне решение собственность. суда. Есть решение. Будет так они решение покупаются. Суда. Суд покупаются. покупаются. Да. Вот это вот. Судит. Законы, Убили. законы, Убили. законы Убили. на моей да. стороне. Да. Да. Я с Харькова. Хорошо. Хорошо. Я с Харькова. Я с, я с Хорошо. Академики. Дальше, дальше. Смотрите. Так было, вот если вы уже за проход да? в Ризно. Они Рассмотрели что? два письма Чао-Бердянский райсла и ПП курорты при Озоне. Вот мы сейчас спросим у депутатов, они рассматривали этот вопрос. Хотя На депутатском дне сейчас... этот вопрос был? Нет, не нет, было. нет, Это, не было. Было. это, это было. за день, это за день до сессии проводилась Хорошо, за день. Идем, дальше. Но. идем дальше. Вот идем дальше. ну, конечно, да. да. Я надеюсь, мы вам слово что, что еще? Что, что еще? Что еще? Горводоканал вы зацепили. Да идем. Конечно. Берегозащитная полоса. Что? Берегозащитная полоса до сих пор не утверждена. Ну, я на пришло, следующей да, сессии, да, да, дай да, бог, на да, не будет я всем давать сессии. Я дам одному человеку от вас. Потому что мне нужно провести сессию. У меня там серьезные вопросы по финансированию. Я не могу сорвать жизнь города. И вам я обязательно одному человеку дам выступление. Без вопросов. Мы тоже не хотим сессии, спокойно пообщаться. Задать несколько вопросов депутатскому корпусу. И что произошло по проходу, и что произошло, в частности, буквально на этой неделе с города канала. Мы сколько вопросов по Города каналу с вами поднимали? Что именно, чтобы поставить какого-то человека или нет, что? Не поставить. а мы, что? Ну разве мы так сказали? Наговорите, что? Поставить. Мы нет. говорили, чтобы нет. были общественные слушания. Мы говорили нет. о том, чтобы э, по предприятию. Нет. Мы говорили о том, чтобы да, был конкурс конечно. на вакантную должность директора. По факту уже назначен директор. По факту никто не назначен, Виталий. Ты не, попал, не, ну, прав... не прав... Прав... Ваня, ты не правду говоришь. Ваня, ты не правду говоришь. Никто еще не назначен. Все дело в том, что послушайте меня. Послушай. Мы говорим, что меня. давайте общественное давайте общественные слушание по этому поводу. Проведем. Послушайте меня. Сейчас на предыдущей сессии, в неочередной сессии, было принято решение создания коммунального, подчеркиваю, не частного, а коммунального предприятия наподобие горводоканала. Для чего мы это сделали? Для того, чтобы нам облводоканал за долги, которые были той властью, подчеркиваю, 30 миллионов наработаны, не отключили воду. Я знаю, вы, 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 вы много. Вы, может, знаете, что я долгое время проработал в Приозовском районе. Сейчас в Приозовском районе за неуплату две недели пол Приазовья без воды, подключенные они к Бердянскому водо водоводу. Облводоканал их отключил. Вы это хотите, чтобы было урожайно? Я конечно. это Нет, тоже конечно. не хочу. Вы, Вам советовали неграмотные юристы. Они отберут собственность. Юридически не отберут. Какую? Долги. Какую? Какую? Собственность Горводоканала 32 миллиона долги. Эти отберут. Кто отберет? Наоборот, Вперёд. Вы понимаете, что мы Я сделали понимаю. параллельное, да о том, мы чтобы мы передали все имущество коммунальной собственности города Владимир в это новое предприятие. Павлович, это не но если, а вы велик, если вы великий юрист, посмотрим, как это будет дальше. Отберут, не отберут, да, это собственность коммунальная, да, это да. жители да, города да, да, но, это, но это Когда это... мы на этой неочередной сессии, о которой узнали ночью, что она экстренно собирается, мы попросили, дайте хотя бы устав почитать. Нам никто устава даже не дал. Нам громаде создается коммунальная предприятие экстренным порядком бой, не было абсолютно обсуждения даже устава нам не дали Виталий, сегодня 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 сессия областного совета сегодня сегодня решается вопрос дадут отдадут нам трубу или не отдадут нам трубу и посмотрим что это дальше будет потому что мы это сделали специально чтобы средствах массовой информации не было это озвучено заранее до É isso. нашего действия. Мы создали это предприятие. Кто будет на этом предприятии? Будет исполняющий обязанности на три месяца, на два месяца и так далее. Исполняющий обязанности. Когда я буду подписывать контракт, а по закону я подписываю контракт без сессии городского совета, я обязательно посоветуюсь с общественностью, с депутатским корпусом, с жителями города, что вот я хочу подписать контракт на Олежка, на Иванова, на Петрова. Вы это будете знать никогда я не подпишу контракт не зная человека на 5 на 10 лет и обязательно поставлю его и ее проверю три месяца, как он работает, тогда только будет подписан контракт. Поэтому не пользуйтесь слухами, которые мы уже... Так, слухи это, Виталий, это слухи, потому что меня уже уволили, Чепрой ушел в отпуск, уже не возвращается, холодно снимают другой. Это брехня по-украински идет, которую я знаю, кто это. Это те, которые от кормушки от этой, что вы написали, оторваны. Теперь они сейчас все делают для того, чтобы вернуться в кормушки. Я четко повторяю жителям города. И я самостоятельно не напишу заявление. Говорят, что я с Пономаревым поссорился, с Валентировым поссорился, с еще бог с ним. Я самостоятельно не напишу заявление, потому что я перед жителями города Бердянска четко в своей программе сказал, что я буду делать. И я буду делать все по своей программе. И буду делать честно, открыто и профессионально. Никто не дождется. А халуи Тех наших бывших которых сейчас они по их ихнем... научным это все делают они пусть услышат что я просто не уйду и по, по, болезни, по болезни могу уйти да по болезни ну вы мне уже и сразу хороните. нормально они вы красиво вы вы альтернативы, отопление, вы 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 понимаете, попросили. это... Да. Виталя, мне вы не со мной говорите, да. давайте, мне, давайте, давайте на сессию. Есть да. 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 Один-два да. человека, да. заходите, да. я даю выступление, да. на телевидении да. говорите да. это все. Я все же прекрасно понимаю, вам что нужно тоже отчет. А почему а мне субсидию отказали? Одиннадцатого. Идите на прием, мы там разберемся. Нам, да раз нужен Нам надо а нужен а? перед громадой. Нам надо отчитаться перед громадой. правильно да сказал. Да ну да при чем здесь Пономарев? У вас я есть панамарев, панамарев. человек, которого выбрали жители города. Вот, и я все. Хочу, его вообще не вижу, да ну это, это и ваши, ваши вопросы. А я при чем здесь? А я Нет, при чем здесь? А я при Мои вопросы город, а не Пономарев. Давайте кабинет, который у вас здесь приемный. Давайте его уберем и дадим кому-то другому. По закону, по закону. Народ депутат, Иванов, это, Чепурной или Пономарев, обязана государственная власть предоставить кабинет. Он у нас глухонемой. Есть по закону. Он у нас глухонемой. Почему глухонемой? А где он? Где он? Мы Нет, не видим. Там приемно сидит человек, а который принимает. Так, да. да. Олег, где? давай. давай. Два человека, заходите. Как я Ты что понимаешь, вообще. сейчас женщина придет. Вот суд мне не сделали. Еще, а, что да, я, не команду, а я не А я говорю, я что, команду, что да, я предоставляю давай. слово одному человеку, это Голос, Юрий Гламин. У меня сессию вести. Мне нужно деньги распределять. Да, получили, получили да, зарплату. Примерка. Врачи, учителя. Чтобы дороги строили. Владимир Павлович, Владимир Павлович, двум по две минуты, все. Одному двум человеку. Двум по две минуты. Одному человеку. Один. А что? Че? Потому а а а а что вы же будете говорить, раз вы за свое, а, а кто-то за свое. Нет, не, мы за громадское. За громадское один может сказать, нет? Ну, у вас я, разная громадская. И по закону я должен проголосовать нет, нет. за предоставление. Но я уговорю депутатов, да, чтобы предоставили вам у нас, слово. У нас берегозащитная не полоса, да. И... Ну, берегозащитная, я, я, я вам сказал. знаю. Да что вы знаете о проблемах? что вы знаете, знаете, вы, вы. Да да вы знаете? Я больше знаю, чем вы. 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 Да не да да больше вы знаете, больше чем меня. Я вам еще раз повторяю, на этой неделе будет закончено все. Затем едем в Киев, согласовываем там и на следующей сессии мы выносим. А что вы скажете мне нового? Нового, что вы мне скажете? Надо объявлять тендер и надо... это если тендер, мы еще три месяца будем в Мы надо. потеряем три месяца. У меня жители не трогу, требуют землю. Да. И ветераны АТО требуют, чтобы я им отдал, которые еще предыдущие. А я не могу им дать. А я буду действовать вот так, как я сейчас. Все, спасибо большое.